Спевы, танцы, веселый гомон и счастливые усмешки. Сегодня у гамельчан сапраўднае свято. Урачисто открытый сезон фонтанов. Это одна из самых ярких подей, якую чекают сотни тысяч жыхароў областного центра каждую весну. Наша здымочная бригада так само наведала несколько городских пляцовок с фонтанами. На площі Перамоги на самой справе называется «Салют Перамоги». У народе его прозвали пяшчотна «Дзьмухавец». Вакол его заўсёды шматлюдна. Молодь, мати с маленькими детьми, просто прохожие, якія припыняются тут отпачыць. Действительно, является радостным событием для всех жителей города Гомеля. И я поздравляю наших гомельчан с тем, что с открытием фонтана в городе Гомеля мы ассоциируем приход теплого времени, приход лета. Для всех горожан нашего прекрасного города и железнодорожного района это большое событие. У нас великолепный фонтан, наверное, самый лучший в городе. И место это в городе очень любимо и молодыми жителями города, и пожилыми. Здесь постоянно многолюдно. Фонтан побач с цирком так само одно из любимых мест для приемного отпочинку. Мить такие прыгожий свежий куточек на головной улице города досподобы каждому жихару. Очень символически, что прямо на открытии фонтана выглянуло солнышко. И мы, когда выходили из дома, был дождик, а сюда пришли, здесь совершенно другое настроение. И люди улыбаются, и детей много. Очень приятно, что в нашем городе проводятся такие мероприятия. Каждый вечер с друзьями проводим здесь время. И вот поэтому пришли посмотреть, когда откроются такие фонтаны. Много новых знакомых. Да, знакомства. Да. Просто приходишь уже как в родное место. Здесь все друг друга знают. Вясновые святы протягиваются. 1 мая гамельчан запрашают на концерт на забавляльную программу, якая пройдет на летней эстраде Палацава-паркового ансамбля «Початок Ауполни». Плануется выступление пераможцев областного тура республиканского конкурса «Новые имены», а так само духового оркестра. Глядачоу чакают викторины, конкурсы, вясновая фотосушка, флешмоб. Марина Джалая, Леся Рудзянкова, Михаил Рабкоу, телерадиокомпания «Гомель».